أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Продолжаем чтение книги Канзуль Гирфан Мухаммад Асхат Аль-Ирбили, где собраны 1001 хадис из разных источников, из сахихов Бухари, Муслима, из сунанов, Тирмизи, Нисаи, Ибн Маджа и других, а также сахихи из Джамиус Сагир, Суюти и таких величайших мухаддисов, как Мунави, как Абу Нуайм и другие. Баб, то есть глава, фи фадли Гали, о достоинстве Гали, каррамаллаху ваджаху. Мухаммад, саллаллаху алейхи говорит: «Ана мадинатул ильми, ва алиюн бабуха, фаман арада аль-ильма, фалияти баба». То есть, я, говорит Мухаммад, саллаллаху алейхи, я город знаний, а Али же врата в этот город. Если вы хотите познать, получить какие-то знания, то обращайтесь к воротам, входите через ворота. То есть обращайтесь к Али, ради Аллаху та'аля анха. И этот хадис показывает, что Хазрати Али, ради Аллаху та'аля анху, каррамаллаху ваджаху, что он был очень большим знатоком в области, в религиозных знаниях. И Мухаммад, саллаллаху из-за этого говорит, что как же не быть ему знатоком в религиозных знаниях, когда 10-летним мальчишкой, то есть он первым из тех, которые несовершеннолетних, принял ислам. Первым принял ислам мать правоверных Хадиджа, ради Аллаху та'аля анха, и вместе с ней принял Хазрати Али, ради Аллаху та'аля анха. Мы про него говорим каррамаллаху ваджаху. Да осветит Аллах субхану ва тааля его лицо, то есть будет благословенно его лицо, да пусть постоянно будет источать благословенный божественный свет Аллаха. Почему? Потому что Мухаммад, саллаллаху алейхи, о нем отзывался так, что это тот человек, который несет в себе божественные знания, и он во многих ситуациях, даже Мухаммад, саллаллаху алейхи, ему приказывал быть предводителем, например, во время похода на Табук, и он отправлял его казием в Йемен. И Аллах субхану ва тааля мне, говорит Мухаммад, саллаллаху алейхи, избрал как для Мусы Харуна. Это не говорит, что он должен был быть каким-то наследником, что он, как некоторые спорят, что должен был быть халифом после Мухаммада, саллаллаху алейхи. Мы с вами прочитывали несколько глав из этой книги, где говорится, что Мухаммад, саллаллаху алейхи, указал, что сначала будет Абу Бакр Сиддик, потом Умар ибн Хаттаб, потом Усман, ради Аллаху анхума, потом Гали, каррамаллаху ваджаху. Зикру Алиин гибадатун. Мухаммад, саллаллаху алейхи, говорит, что зикру Гали, думать про Гали, рассуждать про него, изучать его и прислушиваться к его словам, это гибадат. Не в том виде, что гибадат, что это поклонение как божеству. Нет. В данном случае зикр не означает, что Али, он на уровне какого-то иляха, божества. Нет, здесь рассуждать, изучать то, что у Али. А гибадат, мы знаем, что Мухаммад, саллаллаху алейхи, говорит, что зикрул кубур юхаррибул джаннат, зикрул тазкиратул аулия юнадзифул кулуб, зикрул русуль также говорит, что это гибадат. Гибадат в том смысле, что это приближает к Аллаху. Не вид поклонений, которые сейчас, услышав эти слова, будут там верещать и кричать и говорить, что то же самое рассказывают шииты. Нет, это те люди, которые пошли неверным путем, неправильно понимают хадисы. Эти хадисы, например, то, что зикру али гибадат, он приводится в таком сборнике, как Суюти, Джамиус Сагир.
Или в следующий хадис, например, «Галию ахи фид дунья валь ахира». Мухаммад саллиллаху говорит, что он мне родной, он мне друг, он мне родственник, он мне самый близкий в этом мире и в последующем, говорит Мухаммад саллиллаху. «Галиюн минни биманзилати Харуна мин Муса, илля аннаху ла набия багди». Этот хадис из сборника Сахиха Бухари, где говорит, что Гали, он от меня. Он равноценен тому, как Харун был вместе с Мусой. То есть он рядом со мной, как Харун для Мусы. Только с той разницей, что Муса был посланником, а Харун был пророком, наби. Мухаммад саллиллаху говорит, что я и посланник, и наби, и рядом со мной нету пророков. Только эта разница. А во всем остальном он такой же, как Харун для Мусы, говорит Мухаммад саллиллаху. И почему он так приближает и возвышает Гали, и почему об этом не прекращаются споры, об этих хадисах, хотя они приводятся в таких сборниках, в Сахихах, как у Суюти, у Бухари, и у других, и в Тирмизи, и у Ахмад ибн Ханбаля. Почему? Здесь может быть непонимание. Мухаммад саллиллаху возвышает Хазрати Гали, что он действительно, он такой, что знающий, у него очень сильные знания в религиозных, и в то же время он был и хорошим оратором, знал и светские науки, и в то же время он был очень хорошим руководителем. Мы не должны сравнивать, не должны противопоставлять Али и других сахабов. Это будет куфр, если мы скажем, что они были против, что Али только был там возвышен, а все остальные были какие-то другие, просто другие узурпировали власть. Нет, это будет куфр. Хазрати Али в данном случае, когда его ставят против Муавии ибн Абу Суфьяна, мы знаем, что Муавия ибн Абу Суфьян, когда к нему подходили и задавали вопросы, он говорил: нет, врата знаний Али, идите к Али, он вам объяснит. Хотя вроде бы по истории хотят показать, что Хазрати Муавия радiyallahu анху и Хазрати Али каррамаллаху ваджаху враждовали. Нет, ни в коем случае. Муавия очень сильно уважал Али. И Али уважал Муавию, потому что Муавия был секретарем и записывал аяты Корана около пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям. А также Али, радiyallahu та'аля анху, был постоянно рядом. И даже пожертвовал собой. Он лег на постель Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, когда Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, ушел из дома, он накрылся его одеялом и плащом и остался на его месте, и чуть было его не убили. Он пожертвовал жизнью ради пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям. Он был его зятем, его любимцем, его двоюродным братом. Так какие же могут быть сомнения или какие могут быть распри между мусульманами о том, кто выше из сахабов? Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям говорит, что все сахабы как звезды, но есть среди них хуляфа и рашидин, те, которые праведные халифы. Праведные халифы — это Абу Бакр ас-Сиддик, Умар ибн Хаттаб, Усман ибн Гаффан и Али ибн Абу Талиб, ридвануллахи алейхим аджмаин. Он от меня, говорит Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям. Так же, как Харун рядом с Мусой, Гали тоже равноценен этому, кроме только с одной разницей, что Гали не пророк, не наби. Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит еще в одном хадисе: «Гинвану сахифатил му'мин хуббу Али ибн Аби Талиб». То есть ваше достоинство в ваших книгах деяний будет обозначено или сравнительно с тем, насколько вы любите Али, радiyallahu та'аля анху. Этот хадис приводится у Абу
Нуайма Хилья. То есть, насколько вы любите Али, из-за этого будете возвышены перед Аллахом. И в книге ваших деяний все это будет записано, и вы будете благословенны перед Аллахом. Ман ахабба галиян факад ахаббани. Ваман абгада галиян факад абгадани. Кто любит Али, он любит меня, говорит Мухаммад ﷺ. Кто стал врагом Али, то он стал врагом мне, говорит Мухаммад ﷺ. И это приводится у Мунави Канзуль Хакаик. Мунави, знаменитый хадисовед. Хуббу Алиин хасанатун ла тадурру магаха сайатун. Любовь к Али, ради Аллаху та'аля анха, говорит Мухаммад ﷺ, это очень прекрасно. Потому что если тот человек, который любит того, моего любимца, брата, моего зятя и того моего халифа, который врата знаний, если я город знаний, он врата в этот город, то этого человека не коснется зло. Зло невежества не коснется, говорит Мухаммад ﷺ. Он будет почитаем перед ангелами, перед Аллахом и перед всеми людьми, перед мусульманами. Ада Аллаху ман ада галиян. Если кто стал врагом, если кто чувствует враждебность по отношению к Али, говорит Мухаммад ﷺ, он стал врагом Аллаха. То есть, если вы что-то чувствуете, какую-то враждебность по отношению к Али, есть некоторые люди, говорят, что вот там шииты возвышают Али, из-за этого Али не... Как-то вообще его не считают как за сахабу. Есть такие заблудшие. Но, как мы знаем, как читаем сейчас, как слышим, Мухаммад ﷺ, если он возвысил одного из своих сахабов и определил ему уже прижизненно рай, то как мы можем говорить плохие слова? Если мы скажем какое-то плохое по отношению к нему и будем враждебны, здесь говорится, Мухаммад ﷺ говорит, что он стал врагом Аллаху. То есть, опять-таки в Мунави Кунзуль Хакаик передается этот хадис в сборнике Мунави. Галию вашиатуху хумул фаизуна яумал кияма. Али и те, которые его любят, и те, которые вместе с ним, то есть те, которые последовали, приняли его как халифа, после Усмана, ради Аллаху та'аля анху, и исследовали и Али, и действиями, и словами, и состоянием, то они, достигшие высоких успехов, в судный день, лица их будут источать божественный свет, нур, если они полюбили, исследовали в делах, в действиях и в словах Али, ради Аллаху та'аля анху. Ан-назару иля ваджхи Алиин гибадатун. Рассматривание лица Али, видеть его лицо, смотреть в его лицо, это поклонение Аллаху. То есть, увидев его лицо, говорит Мухаммад ﷺ, вы сразу будете вспоминать Аллаха, потому что он всеми своими действиями, всем своим существом был настолько предан Аллаху. Бывают иногда такие близкие друзья Аллаха, что когда становишься рядом с ними, или стоишь с ними, разговариваешь, или смотришь на их лица, или в глаза, то у тебя внутри вся душа переворачивается, и слезы накатываются на глаза, и тебе хочется еще больше и больше благодарить Аллаха, и больше поклоняться. Вот об этом говорит Мухаммад, саллиллаху алейхи. То есть, то, что мы должны помнить о всех сахабах,
и принимать их так, как принимал их Мухаммад, саллиллаху алейхи, это значит, мы будем следовать пророку Мухаммаду, саллиллаху алейхи. И здесь надо вспомнить тот аят Аллаху субханаху ва тааля, где говорится, что «Куль, скажи, о Мухаммад, ин кунтум тухиббуна Аллах, если они хотят показать любовь Аллаху, и если они хотят, чтобы Аллах на них обратил свой взор, фаттабиуни, следуйте за мной, юхбибукумуллах, ва ягфир лакум дзунубакум, и полюбит вас тогда Аллах, и простит вам все ваши грехи». Если Мухаммад, саллиллаху алейхи, так очень уважительно отзывался о своих сахабах и даже возносил их, особенно вот этих 4 халифов, то мы тоже должны помнить о них, должны рассуждать про них, потому что рассуждение, тафаккур о творениях Аллаха, о его близких, о его друзьях, это ибадат. Это один из видов поклонения, так же, как и дуа ибадат. Рассуждение, тафаккур, тазаккур, они тоже поклонение Аллаху. Рассуждать про сахабов, про близких пророка Мухаммада, саллиллаху алейхи вассалям. И мы всегда, обращаясь к Аллаху, говорим: «О Аллах, поведи нас праведным путем, путем тех, которых Ты облагодетельствовал, и убереги нас от того пути, на которых пал Твой гнев, по которому идут те люди, на которых пал Твой гнев, или тех, кого Ты заблудил. Раббана, атина фид дунья хасаната ва фил ахирати хасаната ва кина азабан нар». Аллаху акбар.